Лайф студія для вас. Працює Ольга Голодова. Вітаю. Рік по тому, 6 червня, росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Після підриву греблі водою затопило близько 600 кілометрів квадратних територій. Зруйновано будинки. Загинули люди і тварини. Більше про наслідки запитаємо в спікера онлайн на зв'язку. Юрій Олійник, завідувач лабораторії хіміко-аналітичних досліджень Українського наукового центру екології моря. Юрію, здрастуйте. Доброго дня. компанія Укргідроенерго планує подавати позов до міжнародного арбітражного суду проти Росії з вимогою відшкодування збитків від руйнації Каховської гідроелектростанції йдеться про втрачену вигоду і вартість будівництва і відновлення станції. Це нарахували приблизно 2,5 мільярди доларів. Як оцінюються наслідки для Чорного моря через руйнацію Каховської ГЕС? Ну, для Черного моря оценить в полном объеме последствия, которые есть на данном этапе, не совсем возможно, поскольку для такого полного исследования необходимо выходить в море, проводить мониторинг, исследование, экспедицию. На данный момент это невозможно. Но благодаря волонтерской организации «Let's do It Ukraine» Нам удалось э, получить пробы, которые эта организация отобрала из Днепра, из притока Днепра, а также из Днепропетровского лимана. Это была вода и донные отложения э -э, в 2023 году были произведены отборы непосредственно после э, разруш... подрыва и разрушения Перховской гребли, также через месяц и в ноябре 2023 -го года. Благодаря этому мы получили возможность э, оценить частично, какие же загрязнения были, в каком количестве они поступали с э, течением реки в море после разрушения Каховской гребли. Ну и в 2024 году, также благодаря этой организации, мы смогли контрольно пробы, они отобрали, мы получили пробы из тех же точек, которые были э, контролировались в 2023 году. Что можно сказать? Э, в 2023 году, непосредственно после разрушения Греблин, э, загрязнения, которые были аккумулированы в донах отложениях в Каховском водохранилище, и были мыты, и течением реки сносились вниз, по течению. Основная их масса, конечно, осаждалась в низове реки и в Днепропетровском лимане. Какая-то часть попадала в море. В море попадали в основном это растворимые в воде биогенные вещества, но в большом количестве, что также негативно влияет на окружающую среду. После этого было и цветения наблюдалось, резкой водоросли. Но кроме того, что смывались легкорастворимые вещества, а также по анализам было отслежено, что токсичные металлы э, волной, которая двигалась после разрушения каховского водохранилища, Гребри, э, также смылись в Черное море. Высокие концентрации присутствовали такие металлы, как медь, цинк для экологического состояния эти металлы в высоких концентрациях токсичны для экологического среды. Также присутствовали высокие концентрации в пестициды. Понятное дело, они были смыты уже после затопления территорий, полей в основном, ну и также с э, отложения, которые были взмучены, они поступили в воду и были смыты в море. По промышленным загрязняющим, вернее, загрязняющим веществам промышленного происхождения в э, высоких концентрациях были полихлорированные бифенилы. Это также объяснимо, поскольку эти вещества используются в электро энергетики. В 2023 году по пробам, которые мы исследовали, сразу концентрации исследованных догрязняющих веществ по группам были в высоких уровнях. К концу года концентрации снизились, и в ноябрьских пробах уже наблюдалось приведение к балансу, скажем так, для данных регионов исследованных, между баланс, скажем так, экологическое состояние не находилось на уровне хорошего и отличного. Но экологическое состояние уже было сбалансировано между антропогенной нагрузкой, которую оказывает человек на экологические объекты, водные объекты, и природой, которая эту нагрузку может перерабатывать, скажем так, нивелировать. В 2024 году пробы были отобраны в марте месяца. Они уже показали, что основная часть загрязняющих веществ либо осела на дно, либо распространилась по, по большей площади, тем самым снизилась концентрация загрязняющих веществ. И в основном они пришли в свою норму. Что касательно последствий, и будут ли они ощущаться еще с экологической точки зрения, то да, общее состояние, общее, э, общая реакция окружающей среды, она изменилась после разрушения Каховской ГЭС. Сейчас, э, если рассматривать Черное море, Отецкий регион, то получается, что в зависимости от направления ветра, Меняется, более резко происходит изменение состава морской воды, если направление ветра дует Днепр, из узкого лимана приносит воду, более резко изменяется состояние воды. То есть нельзя сказать, что оно плохое, но оно другое. Юрій зараз почався туристичний сезон. Люди активно купаються, засмагають на пляжах. Чи можна зараз відпочивати? Ну. Біля морі, ну насчет э, для людей непосредственно наш институт не занимается опасность для людей. Мы рассматриваем влияние на экологическую среду и опасности для биологических объектов, э, морской среды. Это опасно для человека то, что касается каких-то патогенных организмов. Мы это не изучаем, это как бы не по профилю вопрос. По загрязняющим веществам, на данный момент по токсичным веществам каких-то превышений, э, гранично допустимых концентраций нет. И если эти вещества по их классам опасности собрать, сложить все вместе, то фактической опасности для человека они не представляют на данный момент. Тем более человек же не живет в воде, он находится там в какой-то промежуток времени. так также рыбалят, какие морские продукты можно вживать в еду. Враховуючи так, что деякі морські жителі можуть накопичувати ті биогенні речовини, про які Ви говорите? Ну, на данный момент, э, мидия, э, в Черноморском МИДе был нанесен серьезный удар, э, ущерб после разрушения Каховской ГЭС. Это было связано и с э, опреснением воды морской вдоль побережья, ну и плюс еще токсичные вещества которые повлияли на медию, большое количество ее было уничтожено. В этом году, э, насколько мы проходили вдоль побережья, контролировали обрастание да, черноморской мидии, то в полном объеме она не, популяция не восстановилась, естественно. Она э, все еще находится в в нехорошем состоянии. Ну, в виде, в любом случае, не рекомендовано есть даже до сих пор. То, что мы говорили, то, что я говорил о загрязняющих веществах, которые осели на дно, то при штормах происходит замучивание и вторичное загрязнение токсичными веществами, которые отфильтровываются в той же самой Черноморской мире. Насчет рыб, с точки зрения загряз... э, опасности для человека, при большом желании можно съесть все что угодно. Но нежелательно, скажем так. Почему нежелательно? Потому что э, даже если загрязняющие вещества находятся ниже предельно допустимых концентраций в, в воде, в тонах отложений, то в биологических объектах происходит накопление, то есть аккумуляция этих веществ. И чем выше биологический объект рыба находится в пищевой цепи, тем больше концентрации загрязняющих веществ в ней накапливаются. Для того, чтобы в полном объеме оценить, в какой, в какой рыбе сколько же может быть накоплено веществ по результатам уже исследований после подрыва плоской гребли, Для цього треба проведено серйозний моніторинговий слід. На даний момент можливості провести їх немає. Юрію, дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Юрій Олійник був з нами на прямому зв'язку. На цьому, поки що, все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.